Всем привет! Сегодня я буду пересаживать свои помейки в грунт, уже на постоянное место жительства. Вместе с вами я их черенковала 21 августа, сегодня 27. Прошло ровно 6 дней, и сейчас хочу вам показать корневую систему. На третий день я говорила в видео, что и помейки пускают корни на пятый день, но они пустили на третий. И вот сегодня 6 дней, ровно 6 дней, смотрите, какие корни. Вот. И сейчас их спокойно уже можно пересаживать в грунт. Это уже не волосинки, а настоящая корневая система, жирненькие, хорошие корни, которые могут прекрасно развиваться в грунте. В этот же день, когда я черенковала с вами и помейку, и ставила в водичку для проращивания, я вам показала второй способ проращивания. Это сразу же в грунт. 21 августа я посадила вот этот маленький череночек в грунт, прикрыла его пленочкой. И смотрите уже, какие корни. Просто я не хотела заморачиваться, сразу высаживать в грунт, но этот способ очень хорош. Смотрите уже, какие корешочки. И в следующем вам не придется пересаживать, но делать второстепенные перевалки из одного стаканчика в большую. Можно сразу же посадить в такие стаканчики 200 грамм, полулитровые, и помейка там будет спокойно себе разрастаться, чтобы не делать лишних перевалок. 6 дней этой помейки, посаженной в грунт. Но пока я ее трогать не буду, пока корешки не заплетут дно, не заплетут весь стаканчик, и позже я ее пересажу уже в большую емкость. Грунт у меня универсальный. Вот он такой. В нем есть и торф, речной песок, органические добавки, перлит, минеральные макро- и микроудобрения. Вмещает в себе токсических веществ. Вот такой грунт. Стерилизовать я его не буду, так как он уже простерилизован. Буду просто в него пересаживать свои и помейки. Я взяла пол-литровые стаканчики, насыпаю грунт. Начну, наверное, вот с этой помейки. Аккуратно вытягиваем. Аккуратненько разбираем череночки. Вот смотрите, смотрите, какие корни. Так, это много я земли насыпала. Примеряем, чтобы хорошо разложить корневую систему, чтобы розеточка, где начинаются листики, была на уровне с ободочком. Примерно так, чтобы было. И просыпаю землей. Немножечко прижимаю в грунт. Еще раз подсыпаю. Вот примерно так. Берем второй стаканчик. Вместе с помейкой я черенковала колиусы. Сейчас покажу вам колиусы. Точно так же черенковала колиусы, опускала их в водичку. У колиусов еще корешков нет. Колиусы немножко позже пускают корни, примерно недельки через 2. Вот смотрите, еще корешков нет. Берем череночек. Вот даже смотрите, корни пошли не с места среза, а пошли по всему стеблю, где были веточки обрезанные. Между стеблем и веточкой из почек тоже появились корни. Еще раз хочу сказать, насколько неприхотлива и помея. Такое быстро растущее, быстро пускающее корни растения. Грунт старайтесь брать рыхленький, чтобы корешки хорошо развивались в грунте. Вот вторая готова. Это ипомея. Сейчас скажу точно название. Midnight Lace Illusion. Или полуночное кружево. Называется еще по-народному. Следующая ипомейка у нас Black Heart. Ее еще называют или пиковый туз,
или злое сердце. Аккуратненько вытягиваем череночки. Эта ипомейка очень хорошие пустила корешки. Смотрите, какие мощные, хорошие корешочки. Чтобы розеточка из листьев была на уровне ободочка в стаканчике. И присыпаем. Это уже ипомейка даже пускает, мало того, что пустила корешочки, уже даже пускает новый листик. Вот смотрите, уже новый листик пошел расти. Очень неприхотливое растение, но очень красивое. Не по цветам, а по своим декоративным листьям. У меня еще не все сорта ипомеи. Я, конечно же, буду разводить еще. Есть и бронзовые сорта ипомей. В общем, их очень много. У меня только 5 сортов, но еще буду находить и другие сорта. И вот здесь тоже ипомейка пустила корни и уже пустила новые листики. Не нужно сильно вдавливать грунт, пусть он будет рыхлый и воздухопроницаемый, чтобы такой не слежавшийся грунт был. Корешкам было комфортно приживаться. Следующую хотела пересаживать Light Green, но решила, наверное, немножечко подожду несколько дней, так как 3 череночка, у одного череночка еще корешков нет, ну есть, но слабенькие. Ну и здесь только по 2-3 корешочка, я их еще подержу недельку. И хочу показать вам, позавчера я срезала еще 2 черенка вот такой ипомеи. Ну, прошло, наверное, 2 суток. И вот, смотрите, какие корешки. 2 суток прошло, и уже маленькие, но они есть. Конечно же, я еще ее подержу. С недельку подержу, потом буду пересаживать в грунт. Следующую будем пересаживать ипомею Pink Frost, или триколор, как ее называют. Вытягиваем аккуратно череночки, чтобы не поломать. Смотрите, оплело все уже. Раскладываю хорошо корешочки и присыпаю. И здесь уже молодые листики. Вот был один листик, я все обрезала в видео, я вам показывала, я обрезала все листики, и уже из пазух между стеблем и листьем уже получились новые листики. Вот видите, манюсенькие. И они скоро будут развиваться, и будет полноценное растение. Сейчас буду пересаживать вот такой череночек. Стаканчика для него будет очень мало. Это череночек не верхушечный. Я его срезала по серединке стебля. И вот смотрите, по всему стеблю он пустил корни. Для стаканчика, в стаканчике ему будет очень мало места. Вот если в такой 500-граммовый посадить, вот видите, как он будет. Поэтому я его посажу в такое ведерко, и ему как раз хватит здесь места. Так, насыпаем грунт. Аккуратно разлаживаем корешочки. Кладу вот так, видите, лежа. Расправляю корешочки аккуратненько и присыпаю. Этот череночек уже тоже пустил молоденький листочек. Дальше ипомея Lady Fingers. Это ипомея у меня разрослась больше всего. Вот самый такой неприхотливый сорт, который дает много побегов и много красивых листьев. Росточки, их здесь очень много. Ой, смотрите, все переплелось уже. И потихоньку отделяю, чтобы не нарушить. О, какие мощные, хорошие корешки. Ой, они даже вот смотрите, по стеблю пускают вот корешочки. Вот они, корешочки. И, наверное, я их тоже буду присыпать. А с этой стороны листочек молоденький. В общем, вот эта ипомейка очень хорошо разрастается. Вообще неприхотливая совершенно. Вот корни даже уже
из почек возле стебля и листьев. Вот смотрите. Все помейки пересадила. И сейчас проливаю водичкой, чтобы такой достаточно влажный был грунт. Температура после пересадки должна быть равномерной. На яркий солнечный свет выносить их сейчас нельзя, потому что они погорят. Ну, желательно, конечно, вот так укоренили, пересадили и оставлять их в комнате, где стабильная температура. У меня в этой комнате температура примерно 24-25 градусов. На улицу я их выносить не буду, потому что ночи холодные, днем очень жарко. И поэтому растения будут получать стресс. На подоконник солнечный ставить не нужно, потому что от подоконника тоже растения могут погореть. Еще толком не принявшись в грунте, могут сгореть. Ну вот, да, по поливу. Вот вы сейчас пролили грунт, увлажнили хорошо, и на несколько дней за них можно забыть. Увидели, верхний слой подсох, опустили пальчик в грунт примерно на фалангу. Если грунт влажный, то поливать еще не нужно. Если опустили и прочувствовали сухую землю, значит нужно будет пролить. Можно проливать в поддон, ставить в поддон и проливать в поддон. Растения, корни будут сами выпивать водичку из поддона, так тоже можно. Но я обычно поливаю сверху, для меня это привычнее. Неделя-две и помейки можно не подкармливать. Тех витаминов, которые есть в грунте, им будет достаточно для того, чтобы приняться и начать нормально развиваться. Потом уже можно будет подкармливать удобрениями, комплексными удобрениями, в которых и микро- и макроэлементы, и большое количество азота, чтобы азота было больше по количеству, чем других микроэлементов, для того, чтобы нарастала зеленая масса. Смотр всем, кто оставался со мной до конца видео. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.